США требуют остановить огонь на линии фронта и готовят большую сделку с Лукашенко. Зеленский не увидел ни слова о гарантиях безопасности в американских документах. А в мире вспоминают Навального. Первая годовщина его смерти. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Соединенные Штаты назначили отдельных переговорщиков для Украины и России и призвали к прекращению боевых действий. Как реагирует Зеленский и почему назвал Путина влиятельным членом НАТО? Минск принял значительных американских игроков. К Лукашенко на разговор пожаловали представители Госдепа США. Западная пресса пишет о сделке с режимом. К чему готовятся? Узбекистан становится на защиту беременных женщин, а в Казахстан рекой льются деньги иностранных инвесторов. Каковы объемы? Друзья, всем доброе утро. Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Оставляйте также свои комментарии. И спасибо вам за обратную связь. Об актуальных важных событиях прямо сейчас начинаем. Зеленский недоволен предложениями США и отказал Вашингтону в получении прав на половину украинских запасов полезных ископаемых. Об этом пишет Financial Times. Документ, который привозил в Киев министр финансов США Бессент, не устроил офис президента. Зеленский считает, что любые соглашения с США о природных ресурсах должны быть прямо связаны с гарантиями безопасности для Украины. Но когда украинские представители изучили предложение, оказалось, что в тексте нет ничего о будущих гарантиях. А на вопрос, как это соглашение будет способствовать долгосрочной безопасности Украины, услышали в ответ, что американское присутствие на украинской земле обеспечит безопасность. Зеленский же заявил, что не готов согласиться на прекращение огня без реальных гарантий. Такую сделку он не примет. И я также не сниму с повестки дня членства Украины в НАТО. Но сейчас самым влиятельным членом НАТО, похоже, является Путин, потому что его капризы имеют силу блокировать решение Альянса. Вот почему мы говорим о гарантиях безопасности. И вот почему мы считаем, что основой любых гарантий безопасности для Украины должно быть членство в НАТО. А если нет, тогда условия, которые позволят нам построить свое НАТО прямо здесь, в Украине. Потому что в какой-то момент появится граница между войной и миром. Где она будет проведена и насколько она будет прочной, зависит от нас. В то же время спецпредставитель Трампа по Украине Кит Келлог призвал к прекращению огня. Он заявил, что в переговорах со стороны США есть одновременно два направления для работы – контакты с Украиной и Россией. По двум направлениям будут работать отдельные переговорщики. Он на стороне Украины, а Стив Уитков, который недавно уже побывал в Москве, на стороне России. В Украине, кстати, прокомментировали и заявление главы Пентагона, который считает возвращение украинских территорий нереальным сценарием. Зеленский считает, что американцы готовят атмосферу для ведения диалога между Путиным и Трампом. О том, как Вашингтон восстанавливает связь с Москвой и что на самом деле стоит за заявлениями Трампа, эти вопросы мы обсудили с политическим аналитиком Ольгой Курносовой. Многим страшно уже от того, что Трамп какие-то вещи говорит хорошие про Путина. При этом, во-первых, люди забывают, собственно, русскую поговорку «мягко стелет да жестко спать». Мне кажется, Трампу она очень подходит. И как раз вот это какие-то комплиментарные слова, это не есть то, что ляжет потом в основу каких-то бумаг. То, что мы сегодня слышим от Кремля, не дает нам подумать, что переговоры будут успешными. Потому что они повторяют свою мантру, что мы включили территории в Конституцию, дай-подай, и нам все так называемые наши территории. И насколько я представляю Трампа, он с этим согласиться никак не может. Из этой истории он должен для самого себя и для американского народа, потому что первый, на кого он ориентируется, это, конечно же, американский народ, выглядеть победителем. А лечь под Путина это не является победой.
Новое соглашение меняет правила. В Германии откроют для украинцев Unity Hub. Это центр единства. Шольц и Зеленский уже одобрили решение. Подписана декларация. В Украине заявляют, что такой шаг Киева и Берлина теперь поможет украинским беженцам чувствовать себя намного комфортнее в Германии. В Министерстве нацединства уверяют, что новый хаб – это пространство, которое объединит общество, бизнес и культурные инициативы. В спеццентре украинцам обещают обеспечить доступ к образовательным и карьерным возможностям, как в самой Германии, так и в Украине. Помогут адаптироваться, а тем, кто готов, предоставят всю необходимую помощь для возвращения на родину, то есть в Украину. Напомню, что согласно статистике Евростата, на конец осени 2024 года самое большое количество украинцев, которые бежали от войны в Украине, приняла не Польша, а уже Германия. В ФРГ проживает более 1 миллиона украинцев. В Польше 980 тысяч, в Чехии 379 тысяч. Подписчики из Украины, проживающие в Германии, знаю, вы смотрите выпуск, и вас много, и вы уже неоднократно отвечали на мои вопросы. Задаю еще один. Что вы думаете о центрах единства и нужна ли вам помощь Министерства единства, чтобы вернуться в Украину? Будете ли возвращаться? Годовщина смерти Алексея Навального. Ровно год назад российский оппозиционер скончался в заключении. Ему было 47. Политик отбывал 19-летний срок в колонии особого режима в поселке Харп. В феврале прошлого года российские власти комментировали это событие так. Я не думаю, что это какой-то специальный замысел. Но, к сожалению, люди имеют особенность. Рано или поздно жизнь заканчивается. Умирает. Скончался Навальный своей смертью. В Европарламенте на этой неделе вспоминали Навального, заявив, что его политическая борьба стала лучом надежды для многих россиян. Евродепутаты отмечали, что через год после смерти Навального репрессии в России существенно усилились. А каким год стал для российской оппозиции, есть ли сейчас шанс на изменение и падение режима Путина? На эти вопросы в эксклюзивном интервью «Нехта» также ответила политический аналитик, ярая противница Путина, глава секретариата съезда народных депутатов Ольга Курносова. Во многих славянских языках, в том числе в украинском, месяц февраль называется лютый. И действительно, февраль для нас абсолютно лютый месяц. Посмотрите, сколько трагических, абсолютно трагических событий происходило в феврале. Ровно 10 лет назад, 27 февраля 2015 года, убили Бориса Немцова в центре Москвы. 3 года назад, 24 февраля 2022 года, началось полномасштабное вторжение в Украину. И год назад, 16 февраля 2024 года, в тюрьме убили Алексея Навального. И этот год был, на мой взгляд, для российской оппозиции очень и очень тяжелым. Для нас самое главное сейчас внутренне пересобраться и понять, что если мы действительно любили Навального, уважали Навального, рассчитывали на Навального, если мы действительно хотим хоть как-то думать о его памяти, единственное, что мы можем для этого сделать, это вернуть себе свою страну. Человек из администрации Трампа провел переговоры с Лукашенко о тихом, практически незаметном визите в Беларусь заместителя помощника госсекретаря по Восточной Европе Кристофера Смита, пишет «Нью-Йорк Таймс». Поездка в полицейское государство, находящееся под полным контролем режима Лукашенко, состоялась в среду, буквально через день после того, как Трамп созвонился с Путиным. Авторы издания пишут, что оба события сигнализируют о выходе Вашингтона из многолетней политики изоляции лидеров, неугодных на Западе из-за репрессивных мер и войны в Украине. После визита Смита режим Лукашенко выпустил из тюрьмы гражданина США и 2 белорусов. Кроме того, «Нью-Йорк Таймс» намекает на подготовку к большой сделке с Лукашенко. Следующий шаг, как сообщил Смит на встрече с западными дипломатами в Вильнюсе в четверг, по данным присутствовавших, возможная большая сделка, по которой Лукашенко освободит ряд политических заключенных, включая известных. В обмен США ослабят санкции против белорусских банков и экспорта калийных удобрений, ключевого ингредиента для удобрений, в производстве которых Беларусь занимает важное место.
Западная пресса уточняет, что это впервые за 5 лет Лукашенко встречался с высокопоставленным представителем Госдепа США. Тем не менее, главная цель Вашингтона, как утверждают источники New York Times, освобождение политзаключенных. Но также дать Лукашенко немного пространства для маневра вне сферы влияния России. В Демсилах Беларуси тем временем добавили, что благодарны США за содействие, но считают, что санкции ослаблять пока рано. Это можно будет сделать, когда Лукашенко прекратит репрессии и новые аресты в республике. А что вы думаете о большой сделке с режимом Лукашенко? Насколько опасна игра с человеком, который позволил России вторгнуться в Украину с территории Беларуси и уже 30 лет удерживает власть в стране? Пишите в комментариях. А больше о том, что таит секретный указ диктатора, будет или же не будет его армия защищать страну и почему режим растерян из-за стрельбы и паники в белорусских городах. Об этом смотрите в новом выпуске программы «Пробел». Ссылка в описании, либо же видео найдете на канале Нехта. Беременность не приговор. В Узбекистане подписан очередной закон, который станет иммунитетом для женщин в положении. Отныне в стране увольнение по причине беременности или же из-за наличия детей незаконно. Но и это еще не все перемены, о которых трубят СМИ Узбекистана. При устройстве на работу больше не потребуется трудовая книжка или паспорт. Все будет в электронной форме. Соответствующие изменения уже внесены в Трудовой кодекс. И еще одна интересная инициатива. В республике собираются покрывать часть затрат молодежи, которая учит иностранные языки по формуле 2+6. 6 месяцев обучения будет оплачиваться из госбюджета. Кроме того, гражданам Узбекистана предлагают открывать школы по изучению иностранных языков. Государство обещает за это миллионы сумм. Теперь, если молодые люди, имеющие уровень владения иностранными языками C1, проявят инициативу и откроют специализированные центры обучения иностранным языкам в отдаленных и изолированных регионах, им будут предоставлены беспроцентные кредиты в размере до 120 миллионов суммов. Как считаете, сколько языков должен знать современный человек? Важно ли это? Пишите свое мнение в комментариях. Иностранцы везут свои деньги в Казахстан и инвестируют в облигации республики. Объем вложений в госбумаги от зарубежных инвесторов буквально взорвал рынок, достигнув суммы в 1,1 триллиона тенге. В долларах это примерно 2,5 миллиарда по сегодняшнему курсу. И этот показатель в 2 раза больше, чем год назад. В Астане говорят, что Казахстан получает мощный сигнал доверия от мировых игроков и укрепляет свои позиции на глобальной арене. Все это делает казахстанский рынок более привлекательным для инвесторов. За последний год объем иностранных вложений в казахстанские госбумаги более чем удвоился, достигнув 1,1 триллиона тенге. В апреле 2022 года государственные облигации Казахстана были официально включены в индекс FTSE, что укрепило позиции Казахстана на мировых финансовых рынках. Напомню, накануне в Нацбанке Казахстана предупредили, что собираются усложнить жизнь нерезидентам страны. В частности, от таких людей будут требовать подтверждения происхождения средств при крупных покупках долларов. В частности, ужесточается контроль за валютными операциями нерезидентов при покупке иностранной валюты на сумму свыше 50 тысяч долларов в день. Банки второго уровня получат право отклонять операции, если иностранцы не смогут доказать законность происхождения таких денег. Правильно это или нет, подписчики из Казахстана, как считаете, пишите под этим видео. Друзья, на этом все. Не забудьте оставить свой комментарий и лайк. Мы же с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.